Американца два Шевроле Камара автомобили, которые хотели все в 80-е. Сейчас их хочет каждый третий. Как ни крути, неважно какой здесь мотор и как он едет, но эта машина всегда вызывает массу приятных эмоций. Давайте им поаплодируем за то, что держат свои тачки в таком состоянии, приезжают сюда практически каждый гоночный уикенд и показывают очень хорошие результаты. Ну что, пилоты готовы? Внимание на светофор! Можно сказать, это грузовик в кузове купе. У него неразрезной мост, V-образные моторы, целая куча сгоревших деталю, Еду же и гоняю. 14,5 дорожка А и 16,2 дорожка Б. Говорят, в этой машине 4 турбины, но все они находятся в багажнике. Внимание на светофор.